Поговорим про найважливіше с Романом Светаном. Пане Романе, добрый вечер. Вечер добрый, бажаю всем здоровья. Пане Романе, маємо неймовірно насичений день сьогодні. Але традиційно, а про те, як ми почнемо нашу з вами розмову, ми звертаємося до наших глядачів. Поставте цьому відео просто зараз лайк. Напереток, що не сподобається, заберете. Напишіть також коментар, звідки ви не здивитесь та коментар більше п'яти слів. Та по прямо зараз підпишіться на наш ютуб канал. А ми тим часом розпочинаємо з новини про те, що Пентагон дозволив Україні використовувати атаками для ударів по цілях в Криму. Про це пише. Нью-Йорк Таймс очевидно йдеться тут про, про кримський міст. То враховуючи паніку, яка насадьба останнім часом серед росіянців. Чи слід очікувати, що кінець кримського мосту вже скоро? Ну, все залежить від количества ракет і модифікацій. Такі їх несколько штук є. Допустимо, М 39 А1 это касситники. М, 48 М полсотні – Это уже фугасники, то есть осколочно-фугасные бомбы, но мощность бомб где-то 226 килограмм всего лишь. То есть по большому счету здесь надо понимать, сколько ракет дадут под какие задачи, и какие модификации. Ну однозначно, если будет возможность этими ракетами как как-то повредить Керченский мост, уничтожить его, конечно, нельзя ракетами, по крайней мере, уничтожить его можно только либо выходом бомбардировщиков и непосредственно бомбардировкой свободно падающими авиабомбами, или оптимальный вариант это его разобрать. Ну тогда, когда освободим Керч, тогда и разберем для того, чтобы не загаживать этим российским строением дно Керченского пролива. То есть выполним однозначно задачу, как только появится достаточное количество вооружений, и не только атакамсов. Дело в том, что с «Атакамсами» надо будет использовать другие виды поражающих механизмов. Скорее всего, это и крылатые ракеты нужны, может быть, и будут использоваться те же «Скалпы», те же «Стормшеду», ракеты ДМ-160, постановщик «Помех». То есть это целый комплексный подход должен быть к уничтожению Керченского моста. Плюс у нас достаточно большое уже количество есть «Бэков», без экипажных катеров, им работы практически нет. Вот только сейчас вышли две лодки в Черное море. Кстати, надо быть очень аккуратным. Восемь ракет калибров могут выпустить эти две подлодки. Ну, могут, по крайней мере, то, что будут. Но, по крайней мере, могут. Надо быть очень аккуратным, особенно ночью. Пан Роман, Россия может завдать удару 9 травня, але Україна буде готова про це, сказав радник голови офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. Тут питання більше в контексті того, чи на вашу думку встигнемо ми підвищити боєздатність нашої системи протиповітряної оборони до цього часу, враховуючи військову допомогу. Но сегодня «Рамштайн» проходит, и основным вопросом как раз есть противовоздушная оборона, то есть поставка зенитно-ракетных комплексов и особенно на данный момент ракет к ним, то есть расходного материала разного уровня, начиная от «Хоуков», «Краталий», которые нам поставлялись, ну и заканчивая теми же СМТ и «Патриотами». В последнее время россияне много использовали ракет, шахедов, и, естественно, мы в этом смысле потратили свои э, с, запасы, вышли практически на НЗ. Это уже было понятно даже по уничтожению той же э, в теплоэлектростанции в Украине, то есть в Триполе. То есть есть эта проблема. Я думаю, это будет первым э, решением по Рамштайну. Я думаю, успеем до 9 мая. Но это ж не, никто не говорит о том, что там только 9. Россияне сегодня ночью могут выполнить серьезную атаку, прекрасно понимая, что идет помощь в местах разгрузки боеприпасов, в местах, допустим, схода техники с платформ на рампах могут отработать и ударить буквально через час или в этот же самый момент. Поэтому надо быть аккуратным и до 9 и после 9-го. Тому, друзі, завжди реагуйте на повітряну тривогу, спускайтеся до безпечних укриттів для того, щоб знати завжди оперативну інформацію. Не забувайте підписуватися на YouTube канал 24 го каналу. Нам також приємна ваша активність під відео в коментарях. І ми вчора з владом читали. Дуже приємно зокрема процитую коментарі, які писали наші глядачі. Вітання з Канади завжди дивимося і слухаємо пана Романа. Світана і 24 й канал. Дякуємо. Слава Україні! Привіт із Португалії! Щиро вдячні пану Світану за кваліфікований щоденний аналіз подій. Бережіть себе. Також угорщини угорщина пише слава Україні! Дякую за новини! І також привіт із Свієтла. Дуже багато міст, дуже багато країн. Ми вам дякуємо і не забувайте пош. Вирівно саме це відео серед своїх знайомих та близьких також, пане Романе, маємо і позитивну новини про те, що Політіко пише про те, що Америка готує для України найбільший в історії пакет підтримки військової в 6 мільярдів доларів. Що зі зброї нам нададуть цьому пакеті? Та як це безпосередньо вплине на фронт? Ну, дело в том, что этот пакет будет под программу «Юсаид». Это на несколько лет рассчитанное для того, чтобы запустить новое производство. В основном средств поражения. То есть там есть и «Патриот», там есть и ракеты «Патриот», и ракеты «Воздух-воздух». То есть, скорее всего, уже по, по программе подготовки и получения нам, нами самолетов типа F-16. То есть это такая долгоиграющая пластинка, я бы так сказал. Это не будет завтра, но тем не менее видение этой э, ситуации такое положительное, так как на несколько лет, значит, как минимум э, американский конгресс, американский народ э, планирует поддерживать Украину э, в ближайшее время до победы, до разгрома российской армии, до выхода на госграницу, восстановления наших рубежей, э, согласно всех законов э, э, ООН. Ніч на 26 квітня на московському військовому аеродромі Астафіва знищений багатосільовий ворожий гелікоптер К 32 Про це повідомляє вже прес-служба головного управління розвідки України. Якби ви особисто оцінили таку спецоперацію втулу ворога, звісно, зважаючи і на відео, яке публікувалося, та що це за вертоліт. Ну, это транспортный вертолет, хорошая машина, с одной стороны, для транспортных задач. Она выполняется, эти задачи выполняются и в составе Министерства обороны, Министерства обороны Российской Федерации. Командирует экипажи и машины, допустим, вот на данный момент под выполнение задач «Газпромовских» контроля газовых магистралей, то есть ну, это, это, это все военная объекты. Для нас, в принципе, на данный момент Любой летательный аппарат, который может использоваться в военных целях, а это практически любой летательный аппарат, является легально военной целью, когда там нет гражданских лиц. Это очень важно, то есть с гражданскими мы не воюем. Поэтому возможность уничтожения российских летательных аппаратов разного уровня. Это одна из задач разведок наших, Главного управления разведки, сил спецопераций, службы внешней разведки, службы безопасности, контрразведки. То есть у нас есть несколько обществ, которые занимаются этими вопросами, плюс нам помогают, очень сильно помогают российские партизаны, начинает партизан Мальцевый, заканчивая специалистами уже из армии освобождения республик, на которые будет распадаться Российская Федерация. То есть целый спектр механизмов, главное управление разведки здесь очень неплохо справляется с задачей, то есть они определяют механизмы выхода, уничтожения. Оптимальный вариант как раз уничтожать летательные аппараты на Земле, то есть тогда уже безопасность как минимум есть для гражданских понимание процесса, что не будут, не будут повреждены какие-то мирные механизмы, это, это оптимальный вариант как раз. И с другой стороны, использование агентов, привлеченных агентов, внедренных агентов, штатных агентов, в зависимости от возможностей. Мы видим эту работу. ГУР уже давно этим занимается, мы это уже третий год наблюдаем, да не третий, наверное, уже десятый. Год у нас довольно такі серйозна розвідка, воєнна розвідка, яка знає, що її делать. Також пане Романе, збройні сили України відвели з передової американські танки Абрамс М-1. Про це пише Західна преса. От з чим ви пов'язуєте такі новини? Та наскільки в цілому коректно говорити про те, що зараз танки на фронті вони мало ефективні, а ворожі впіві можуть знищити танк без особливих проблем. Ну, не так легко, но могут повредить, как минимум уничтожить. Это сложно, особенно абрамса. Вот повредить действительно дрон может. Дело в том, что есть такие точки в танке, где если точно подойти, нанести удар даже нескольких килограмм взрывчатки может вывести танк из строя на определенное время. Потому для того, чтобы не дать возможность россиянам на данный момент, когда эти машины, а это наступательные механизмы, то есть любой танк это изначально это наступательный механизм, который должен использоваться только при серьезных прорывах, атаках. Он может использоваться и в качестве, допустим, орудия оружия поддержки, то есть огневой поддержки, как он в принципе и использовался. Но до реальных контраступательных действий их лучше поберечь, потому их отвели. Сейчас на данный момент их отвели в тыл. Я думаю, после появления самолетов, так как танк лучше использовать как раз в такой наступательной триаде, БМП, танк, БМП, несколько штук, вертушка должна быть, вертолет должен прикрывать, и все это должно, да, должны прикрывать самолеты. После завоевания превосходства в воздухе, после понятия в действии уже танковой группой, а после этого только есть смысл их использовать. Иначе их просто э, уничтожат. Уничтожат дроны, уничтожат российские э, э, средства. Да, дальние у них довольно-таки неплохие уже высокоточные средства. Есть, допустим, те же вертолеты К-52 с ракетами «Вихрь». Сейчас появились «Эльмуры». Дальность 10-15 километров в «Вихре» 10, в «Эльмурах» 15 километров с предельно малых высот. эти танки уничтожаются, и мы это прекрасно понимаем, потому что... Твілі до мягко так скажем, лучших времін, когда будет повний пакет тих систем, які обеспечат танку максимальную производительность. Сполучені Штати Америки тиснули на українську владу стосовно ухвалення про закон нового закону мобілізації. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. На вашу думку. Чи дійсно можемо припускати те, що у той час, коли американські чиновники тиснули на законодавців у Вашингтоні, щоб вони надали Україні більше військової допомоги, вони паралельно з цим могли б тиснути на уряд у Києві, щоб той вирішив проблему із мобілізацією, Якою міг бути вплив, яким міг бути вплив Сполучених Штатів Америки в даному питанні на Україну? Ну, вряд ли американцы, допустим, просто взагали, как ты кажешь, давали, вернее, по крайней мере, пытались надавить на нашу власть. Скорее всего, имелось в виду, что та техника, которая будет передаваться, она должна попасть в руки профессионала. Вот я поверю, если американцы, допустим, давили на нашу власть, чтобы была отстроена профессиональная армия, то есть то, о чем мы с вами говорим уже... Не один год. Только профессиональная армия, то есть люди мотивированные, профпригодные, могут с максимальной пользы использовать то вооружение, которое передают наши, эм, наши партнеры. А для построения профессиональной армии абсолютно не нужно людей собирать с улиц. Здесь как раз другой подход. То есть здесь должна быть мотивировка. Оптимальный вариант это с помощью на данный момент финансирования. И второе, сам механизм привлечения пригодных людей, то есть э, генетических э, воинов, которых надо еще отобрать, пригласить, отобрать и так далее и тому подобное. Но э, если такое, вот такое давление, я еще поверю, что было, а не давление вообще. И если было, допустим, давление, просьба э, или, допустим, некоторые условия э, по созданию профессиональной армии, а наша власть могла их э, просто перевести в другой механизм для того, чтобы не ставить строй профпригодных. У нас несколько сотен тысяч внутри страны правоохранителей, которые знают, что такое служба, знают, как обращаться с оружием. Это как раз те профессионалы, которые некоторые с 2014 года воюют вместе. Я сам участвовал в этих всех вопросах, в привлечении еще с того времени. До сих пор воюют 10 лет и показывают себя очень хорошо. То есть вот такое давление, я поверю, если американцы оказывают. А то, что наша власть могла это просто переначить, перекрутить, и так как непрофессиональный подход, а практически во всем связанном с, военным, с военной темой у нашей власти подход непрофессиональный, потому что нет, нет базовых профессиональных знаний. Ни у министра обороны, та и практически у всей верхушки правящей. То есть это люди не военные. Почему в этом смысле оптимальный вариант использования и вообще мобилизации как таковой ⁇ это израильский вариант, лучший вариант в мире. Именно израильский подход ⁇ это когда военнослужащие, прошедшие определенное обучение в войсках, в вооруженных силах, только после этого попадают в исполнительную власть. И тогда, тогда исполнительная власть и, естественно, вооруженные силы ⁇ это одно целое практически, которое друг друга понимают, во-первых, начиная от потребностей армейских, исполнительная власть понимает, не дороги строят, а ракеты, понимая, что потом придется взять в руки оружие и защищать страну. Вот этот израильский подход оптимальный, потому пока у нас исполнительная власть не пройдет полностью через вооруженные силы Украины, тем более правоохранители, это специалисты сейчас высокие, У нас будуть проблеми в тому числі і з нашими партнерами. Поша не дадуть нам оружиє в руки. Якщо будуть розуміти, що в армію прийшли люди з улиці, которые далі твоєних то є сталікіт виповнення воєнних об'яз Пане Рай, Романе. Наступне питання до вас як до льотчика. от маємо заяву про те, що F-16 почнуть прибувати в Україну цього року з навченими пілотами. Про це запевнив Лойт Лойтостін. Ось питаю вас так обережно, бо все зміниться шаленими темпами, і треба зважати ну на заяву партнерів. Звичайно, ну не будемо питати, коли саме зайдуть, бо, попри все, все змінюється шаленими темпами. Але питання до вас тут чи слід очікувати, що F-16 вони змінять хіт війни, чи це все таки не панацея? Ну, а это э, действительно может быть геймченджером, если э, будет достаточное количество F-16 и э, не просто достаточное количество, а еще целый э, комплекс мероприятий и механизмов для того, чтобы F-16 выполнял в полном объеме свои задачи. Да. Должно быть количество, это первое, то есть это как минимум от одной бригады и выше, это 40-50 самолетов. И дальше это для одного только направления меньше бригады, ну, можно только для галочки поставить, что самолеты зашли, выполнить они в полном объеме задачу не смогут. Потому что именно количество и распределение ролей в эскадрилях, в бригаде, в звеньях, в парах именно оно дает эффект для выполнения боевой задачи. Плюс, плюс Модификации самолетов, надо понимать, какие модификации зайдут, вооружения авиационные, которые с ними будут заходить. Опять же, модификации, и количество, А дело в том, что их 16 больше в районе стало 20 модификаций вооружений может нести. Это и воздух, воздух, ракеты, воздух, земля, ракеты, это и управляемые, неуправляемые свободнопадающие авиабомбы, это планирующие авиабомбы, это целый спектр вооружений авиационных. И если это все зайдет, плюс к этому должна быть обязательно системная, системная передача информации, снятая со спутников, с системы АВАКС, самолетов дальнего радиолокационного обнаружения, ну, естественно, патриотов или систем, интегрированных через LINKS 16 это система передачи тактической информации летчику на экран, то есть в монитор. А вот тогда F-16 действительно станет геймченчером. Если этого всего не будет, или там, допустим, некоторых механизмов, то тогда будет все зависеть от того, как используют те механизмы, которые придут. Но уже, конечно, мы не получим максимального эффекта от F-16. Но вот тут я від себе ще додам, от себя еще додам, потому такие ваши заявы нужно принимать в полном контексте и не делать отдельных вырезок, то слушать Повністю відповідь на таке питання, бо часто можна вирізати з контексту, а сенс може змінитися, пане Романе. На сам кінець ну, буває таке, Я чуть буває такое. Дійсно треба весь відповідь, весь контекст слушати, тому що якщо вирізати. Предлоги ви і НАТО можна поставити туди шо угодно і получається совсем другою, що в могли сказати. Ну от именно так надовоспринімати заход в 16 Абсолютно точно сприймаємо інформацію правильно і ще до наступного повідомлення на сам кінець, те що в Києві евакуюючи дві лікарні через відео з анонсом удару російських окупантів по них. У повідомленні в телеграм-каналі Київської міської державної адміністрації як зазначається місто терміново розпочинає евакуацію двох лікарень. Вчора зазначу, що білоруське телеграфне агентство на своєму каналі в сервісі Ютуб поширило відео виступу голови комітету державної безпеки Білорусі, і він заявив, що білоруські добровольці, які воюють на боці України, планують захопити один із прикордонних населених пунктів. І також говорилося. Про те, що може бути нанесений ось цей удар, зокрема, і вже в СБУ прокоментували цю заяву. Служба закликає сприймати будь-які заяви представників білоруської влади з приводу міфічних терористів, які нібито перебувають в українських лікарнях як прояв інформаційно-психологічних операцій на користь Росії. На вашу думку, пане Романе, чому зараз посилилися ось такі інформаційно-психологічні спецоперації, і чому це Звучить сбоку Республики Беларусь. Ну, Беларусь как-то пытается поучаствовать по крайней мере непрямыми методами в войне, как-то Путину помочь. Ну только не Беларусь, извините, это оккупационный режим Лукашенко. То есть, это, конечно, режим, который представляет Россию, Китай и кого угодно самого Лукашенко, но не Беларусь. Белорусский народ. Это, это наши соседи, наши друзья в будущем, потому к ним вопросов нет. А вот этот режим, конечно, он пытается как-то подыграть россиянам, российскому террористическому этому обществу. И пытаясь, естественно, такими механизмами ИПСО, это в чистом виде ИПСО, причем уровня уже такого государственного, когда это, это серьезное ИПСО, раз, раз включены первые лица государства это, это можно считать так первого уровня информационно психологической спецоперация но тем не менее мы обязаны э, на нее реагировать даже понимая что-то и примерно как и на любой звонок э, с телефона который предупреждает о минировании чего-то и после э, обязательной эвакуации проверки э, только после этого принимается решение на дальнейшее продолжение функционирования этого объекта. Та же самая картина и здесь. Мы не можем не реагировать, это надо понимать. А белорусы будут использовать такого рода сейчас информацию для того, чтобы внести определенный в нервозность в наше общество, а тем более в столицу. То есть это это непосредственный удар именно по столице. А, допустим, действия белорусских партизан или белорусских представители освободительной армии, которая будет на территории Беларуси выполнять какие-то задачи по того же освобождению Беларуси от этого, этого режима Лукашенко. Ну так это их задачи мы тут причем. Мы можем помочь, но участвовать мы точно не будем. То есть это, это задачи тех освободительных механизмов, которыми будет Беларусь, в конце концов, очищена от лукашенковского пророссийского режима. Пане Романе, ми дякуємо вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику та чіткі відповіді. Дякую вам, що цей тиждень були з нами. Нагадаю, Роман Світан, льотчик, інструктор полковник запасу української армії. Як завжди, відповідав на найголовніше питання цього дня і цього тижня. З вами був Владислав Ольга Біланс. Ставте цьому відео просто зараз лайк, напишіть під ним коментар. Звідки ви нас дивитесь, все читаємо, та побачимось в ефірі на 24-му.